Поліпшення настрою, зниження стресу, підвищення самооцінки, соціалізація, дисципліна та самоконтроль. Заняття дзюдо чудова можливість бути не лише в чудовій фізичній формі, а й розвивати важливі ментальні якості, які знадобляться в житті. У цьому переконаний численний актив Криворізького середку боротьби дзюдо, бойового мистецтва та виду спорту, встановлення якого припало на 1882 рік у Японії. Один із провідних центрів популяризації дзюдо в місті спортив. Клуб Торнадо-2000. В активі спортклубу чимало перемог вихованців на змаганнях різного рівня, включаючи міжнародні. Потівку в професійний спорт дав цей клуб понад 20 років тому криворічцю Богдану Ядову, який представить місто та Україну в найпрестижнішому світовому спортивному форумі Літній олімпіаді в Парижі-2024. Нині Богдан живе та тренується в Києві, але не втрачає зв'язок з Кривим Рогом, який проклав йому чемпіонський шлях. Велика заслуга в цьому першого тренера талановитого дзюдоїста Павла Сергійчука. Сьогодні Павло Михайлович гість програми Спортивна середа та готовий поділитися власними секретами виховання криворізьких чемпіонів та олімпійців. Дякую, Павло Михайлович, що завітали до нашого студії. Ну, перше, розкажіть, будь ласка, що вас привело в дзюдо. И какие мает в этом виде спорту здобутки, что призвали до того, что вы занялись тренерской практикой? Я никогда, никогда не знал, что я буду заниматься дзюдо. Когда я приехал в Брест, это в Беларуси в Брест приехал в музыкальном училище учился. Я занимался всем: и фехтованием, и боксом, и легкой атлетикой. По легкой атлетике у меня было много разряда по всей, почти по всем видам спорта. Но у нас были борьба самбо раньше было. Это был 60... 59-й год. Борьба с самбо была очень популярной. Вид спорта красивый и интересные. Есть интересные приемы. Выполнил мастера спорта по борьбе с самбо. Тогда было просто выполнить мастера спорта. Не то, что было. Не то, что сейчас надо было уехать куда-то на Украину, ночью от Украины стать призером и так далее. Так вот, тогда было за один год ты должен был победить 14 спортсменов первого разряда. Я победил, потому что я занимался всеми видами спорта, и было и по легкой атлетике, все у меня было готов, физическая подготовка нормальная. Приехал в отучился там пять лет, приехал сюда по направлению. И тут у меня рождается сын. Я думаю, так хорошо, что ему заниматься музыкой, ему не надо заниматься. Зачем ему надо музыка? Я уже испытал это все дело. Десять лет заниматься в музы музыкальном училище, в школе, а потом пять лет в консерватории. Буду я заниматься, вспомню свое самбо, которое я занимался сам. Я пошел на «Спартак». Там Полозов Валентин Иванович был директором этой самой спортивной школы и так далее. И я открыл на добровольных, на обще общественных началах секцию борьбы с самбо. У меня начали, когда там легкая атлетика там была, все остальное. Вот. И когда я думаю, как же надо набрать учеников, надо самбистов набрать. Я вошел в школу. В одну школу, в другую школу. так, ребята, приходите в воскресенье, будем заниматься борьбой с самбо". Что? Борьбой с Да-да-да. Приходит человек сто. Я их как выстроил на стадионе «Спартак». Вся стометровка стояла, в одну шренгу стояла. Другой, смотри, у нас 10-15 человек приходит, а тут 100 человек. И я же начал их проверять. И многие ребята, которые там подтягивали, там начали там, бегать, и так далее, сделал. В общем, оставил я 30 человек. Я говорю, ребята, 30 человек, а нам можно, можно, Нет, придете через неделю, подтянетесь только 40 градусов и так далее. И вот я набрал. Так вот, по поводу ядова. Вот в той, в той группе, в которой было. И от Папа Ядова пришел, Костя Ядов. И потом я перешел во Дворец пионеров. Но сначала в авиа училище меня попросил Резник. Там поработать с, с, с этими самыми с, с курсантами. Вот. И потом я пришел в, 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 в Дворец пионеров в Парке Правды. И вот с 2001 года я там начал работать. Сделал секцию, и У меня там было народу. Ну, 80 человек там примерно всегда было. Вот. И эта секция получила, зрештою, да, назву «Спортивный клуб Торнадо-2000». Да. И тогда Юсупов спортивный в -м, -м организовался спортивный клуб в 1996-1998 году. Организовал спортивный клуб Торнадо-2000. Он тогда сделал первые соревнования, такие крупные. За первое место получали зарплату своего, своих родителей. Полностью всю зарплату престижно было Он, да. даже были купоны и все остальное. И тут вдруг миллионы тогда были, и вдруг они получали под 5 миллионов. <свят> ну, вот. Но вот тогда, тогда, же пришел и когда отец тренировался, и тогда же пришел и старший сын его, Рома Ядов, 72 года рождения. Ну, естественно, а этого куда делать? Естественно, он все время так околачивался со всеми спортсменами, занимался, занимался, когда ему исполнилось уже где-то 7 лет. Богдану Ядову. Тогда я начал его выставлять на соревнования. Но ну, естественно, что там я как это самое. Там столько соревнований и все первые места. Одни первые места. Ну, он с пяти лет занимался все время. И вообще он чувствительный, все, все понимал быстро и так далее. Вот. И у нас были... Он везде ездил, и только одни первые места. Первые места. А, до речи, сколько сейчас спортсменов у спортивному клубе «Торнадо» опановывают с дзюдо? Колічество. Так. 30 человек зараз у нас. Все. Це яка вікова аудиторія? Это у нас всі там займаються. І и, и уже которым, которым по 15 лет, і по 18, і котрим 6 лет, і котрим 7. Одне з останніх тренувань вихованців спортклубу Торнадо 2000 потрапило нещодавно в об'єктиви наших відеокамер. Прошу переглянути наступну відео Павло Михайлович, відвідуючи ваш клуб, важко не помітити стенд саме присвячений Богдану Ядову, про якого ми вже розпочали розмову. Якщо згадати е, успіхи Богдана Ядова е, на спортивній ниві. Що у вас от закарбувалося у пам'яті? Наскільки це талановитий спортсмен, наскільки це талановитий криворіжець, який до 14 років тренувався під вашим особистим наглядом та увагою? І, зрештою, все ж таки залишив місто. Звісно, талант у нього бізспорний, у нього талант там тут сразу видно. Он і боролся, і нервна система у нього хороша. Вот. и физическая подготовка. Ну, все время этим занимался, любил это просто любил, занимался. И я сам удивлялся, как можно, может, когда потом сделал, решил сделать вот этот стенд. Неужели у него столько было соревнований? И это самое, мы все как пересчитали. Это ж вообще везде первые места, первые места. И пока он до, до, до Киева, пока он не уехал в Киев, у него были Везде, просто его везде приглашали и удивлялись, как это, где это, как в Харьков я поехал, он первое место занял, на чемпионате Где же, потом, когда второе, вторая, вторая, а где же твоя звездочка? Говорю, Будет, приедет. Мне подходили тренеры спрашивали, как вы их тренируете? я, говорю, как, я их как я его тренирую? Не могу вам сказать. Делает все, у него есть талант. У него есть способности, это не отнимешь, ничем не заменишь ни своей работой и так далее. Есть другие, тренируются, но больше его делают, его сами. а, а борьбы, борьбы нет той, которую он… Вот. Ну, спортсмени, які залишають наше місто у пошуках нової, mm -hmm. більш сучасної е, спортивної бази. А я так розумію, так сталося саме із Богданом Ядовим. Yeah, yeah. Е, тим більше, що він мав нагоду ще й потрапити до складу національної збірної, закріпитися mm -hmm. там і тренуватися безпосередньо у лавах цієї команди. То як ви оцінюєте його прогрес вже у столиці, коли він туди тільки приїхав, то йому було тяжело. Он... Поехал на чемпионат Европы, еще был юношей, юношеский чемпионат Европы в Эстонии, в Таллин поехал, занял первое место. Потом через полмеся... полгода поехал в Китай, Нанкин, чемпионат мира среди ю... юношей, занял первое место. Потом поехал в... В... в США на чемпионат мира, там занял второе место. И, правда, в, Киеве он, в Китае он занял тоже второе место, боролся с японцем в финале и проиграл ему. Потом встретился с этим японцем в США и опять ему проиграл и стал вторым. Вот это были такие достижения, которые… Ты, что? Ядов? Четыре человека только было от Украины, выступало от Украины, когда в Китае. Там не было… Там было только несколько человек по всем видам спорта. Самые лучшие по всем видам спорта. И выбирали четырех. И четверо поехали. В том числе Ядов, как дзюдоист. Вот. Это его такие самые значительные достижения. А потом, когда началась борьба уже взрослых, там ему пришлось уже тяжело. Он начал уже проигрывать. Он начал, потому что физическая подготовка была не такая. Ему надо было набирать вес, как так мне казалось. Но его Каштанова, тренер новый тренер киевский, стала его задерживать. Нет, ты будешь бороться в 60 килограмм. И он постоянно был на сгонках. гонки веса, гонки веса. А как оно влияло на него? Плохо вот начал он проигрывать из-за этого. Его надо было, я уже говорил, зачем держать парня? Он уже вырос, он уже, он выше меня ростом. Я был 65 килограмм, а он 60. Больше. Как такое может быть? Ему надо физика с взрослыми бороться. А ему все время на гонках, все время на гонках вот там у него были провалы, были. он и, не, было, что и не занимал никакого места. А потом он приноровился уже, перешел в 66, там уже более-менее вес неплохой. У него сейчас, допустим, 71 примерно, он подогнал, в 60, 71, конечно, многовато, 69, и он подогнал, и, и сейчас начал бороться. Но, в общем, вот так я, конечно, сильно мне очень не нравилось это самое, то, что он угоняет вес такой молодой. И там у него начали появляться травмы в Киеве начали появляться драмы. Он травмировался. то у него связки, то еще что-то. Потому что физическая подготовка слабая, потому что он не может набирать вес, мышц у них у него. Ну вот. Но потом он преодолел это все, и сейчас он сам неплохо борется. Есть у него коронные приемы, которые никто... Если... Конічно, узнають дадуть йому боротися. 2023 рік. Став переламним у спортивній кар'єрі Богдана Ядова. Попри велику війну, неодноразові обстріли Києва, відключення світла, складні виїзди національної збірної на міжнародні змагання. Криворіжець зміг наблизитись до олімпійської мети. Торік у грудні Богдан Ядов виборов бронзову медаль чемпіонату Європи. Він проходив у Франції. Цей результат гарантував Криворіжцю отримання олімпійської ліцензії. Я думаю, що він взагалі мені дуже важко дався, тому що і це було важче було здобути бронзу на, на цьому чемпіонаті Європи, ніж за рік рік за то до того виграти золото. Тому що все ж таки я дуже хвилювався. Ми тоді пропустили чемпіонат світу, і хотілось показати, що там. Все ж таки, що і на член світу. Я якщо ми все тоді поїхали, я міг би звивати нагороду, і тому це член Європи був дуже важливий, тому була як подвійна мотивація, але й подвійне хвилювання. І Не скажу, що борьба пройшла ідеально. Мені, мені були дуже Важкі перші дві сутички. Першу я виграв, другу програв. А потім, потім, після, після поразки, я вже якось забув про хвилювання і зрозумів, що треба хоча б виграти бронзу. І дві сутички втішні, і бронзово дались мені не так важко, і я показав гарну, як я думаю, гарну боротьбу. Офіційне підтвердження про участь нашого земляка в Олімпіаді 2024 нещодавно оприлюднив Національний олімпійський комітет. Разом з криворічцем путівку до Парижу здобули ще троє українців. Богдан виступатиме у ваговій категорії до 66 кілограмів. У ній кваліфікувались понад 20 опонентів з різних країн. Олімпіади це найважчі змагання, тому що вони все ж таки найголовніші у житті спортсмена. Це будуть мої перші олімпійські ігри, і так я дуже дуже хвилююся, але так по попогарному хвилююся, тобто я в цих олімпійських ігор і я буду намагатися показати свій максимум, Щоб перемогти треба буде не тільки готовим готов на всі 100%, але й морально бути готовим. Отоме на всі сто. Після Олімпійських ігор я 100% прийду додому. І сподіваюся, що з нагородою і тр треба буде першому тренеру зайти. Якщо виграю, все ж таки показати нагороду е свою, як, е якщо б не він, то я б дідом не займався. Павло Михайлович, чи відчуваєте ви гордість за Богдана, і чи відчуваєте ви певну дотичність до успіхів вихованця, до успіхів Криворіжця, який все ж таки здобув таке право, велике право, високе право представити місто та Україну на Олімпійських іграх у Парижі. Ну, звісно, я це все відчуваю. Да, не тільки я відчуваю. І взагалі всі криворожські самбісти, бо вони всі його бачили з дитинства. З дитинства, з п'яти років, і всі його дивилися на нього, і ніхто не знав, коли ми вже на змагання, всі Вот, смотрите, Сергеевичук наш, это самое, Ядов, его спортсмен, значит, стал чемпионом Европы и так далее. Говорит. Они все, все поздравляли, все, все знают, когда это... Вот. Мне звонят, поздравляют, что говорят, так и так, что он отобрался на чемпионат мира и так далее. Все, конечно, не только я. Я, конечно, довольно чувствую, что... Ну, повезло мне просто, я думаю. Я думаю, мне просто повезло. Папа у него, его, у меня тренировался, его брат старший тренировался. И он пришел, он, он уже жил борьбой, он уже смотрел все, он уже все видел. И это сами. Поэтому у него и так сложилось, видимо, и гены немножечко тоже сыграли. Поэтому я, конечно, доволен. И просто сейчас беспокойство такое есть, конечно. Сейчас он посмотрел, хорошо боролся. Но те же приемы, что были, те у него есть. Просто у него есть исключились те приемы, где надо захватывать ноги и поднимать вверх. Это был его коронный прием. Он брал, и вот это они на втором этаже, там, что хотел, то и делал, там, поднимал. А сейчас все это у него первое соревнование, когда-то он в Днепропетровске был, был чемпионат какой-то области. Ну, для него, я говорю, что там такое области, если он трижды чемпион Украины был уже. это. приехал, проезжал к какому-то неизвестному пацану, там все начали хлопать, днепропетровцы, рады были. Наконец-то Ядов проиграл, потому что да, отменили захваты за ноги. Вот. И, и он же захватывает за ноги ему предупреждение. Не мог, понять не может, но я ему объяснял и так далее. Ну, а тот пацан сделал ему бросок, он все, был в роспаче и проиграл ему это самое. И это тогда -то для него. Ну, потом он все исправился, он понял как это надо бороться, как все, и поэтому сейчас, конечно, у него есть, если бы были, я сейчас беспокоюсь о нем, потому что у него те традиционные приемы, которые были такие, если я сейчас беру, внутри, изнутри, потом, прямо с корпусом делал, комбинации хорошие делает, но ему надо, я не знаю даже, что посоветуем, что он неровно иногда борется, иногда с блеском отборется, а иногда проигрывает. Как вот он в последнее время говорил, что что волновался слишком волновался ответственность такая четыре человека всего едут с Украины это же такая ответственность на него все смотрят а, значит, и он должен выигрывать выигрывать вообще лучше выигрывать а, а в так первый проиграл уже неизвестно ты будешь бороться за первое за второе за третье место или нет ты должен дойти был до четверть четвертьфинала если тот его победитель вышел в четвертьфинал тогда ты будешь бороться за первое, второе, третье, за третье место. Утешаться будешь за третье место. А если твой обидчик не вышел в четвертьфинал, то ты вместе с ним уходишь. Он будет утешаться, а не ты. Поэтому вот сейчас, конечно, беспокойство у меня, но я что-то что чувствую, что должно что-то получиться у него. Але ему складно у тому, как я уважаю, что он дебютует. Якщо взяти ту ж саму Дашу Біло да. вона вже не вперше представляє да. Україну. Вона знає цей присмак цих Олімпійських да. ігр, да. атмосферу. Да. Да. Атмосферу і для неї трохи привично, вже не перший раз. А це все таки не чемпіонат Європи. Так, звичайно, це планетарний масштаб. да. да. Тому, звісно, будемо сподіватися, що все вийде добре. Дякую вам за цікавий та змістовний діалог літні олімпійські ігри 2024 пройдуть в парижі з 26 липня до 11 серпня бажаю всім українським спортсменам в числі яких є і криворічці вдалих олімпійських стартів та звичайно перемог окреме побажання зійти на будь-яку сходинку п'єдесталу і нашому земляку богдану ядову а вихованцям спортклубу торнадо 2000 впевнено йти шляхом чемпіона та прославляти кривий ріг на всіх рівнях Дякую за увагу, життєвих вам і спортивних звершень. Хай щастить!